Всем привет, друзья и подписчики моего канала. Сегодня я вам покажу распаковку и обзор многофункционального ножа Victorinox. Это швейцарский нож. Вот такая вот упаковочка. Вот с обратной стороны. Он произведен в Кёльне, в Германии. Там располагается завод. Он имеет 13 функций. Этот нож, можно сказать, самый такой простенький, армейский швейцарский нож. И сейчас мы его распакуем. Сразу хочу сказать, кого интересует, за сколько я его купил. Я его купил в Австрии в магазине за 19 евро. Так, такой вот небольшой ножичек. Ну и давайте начнем с внешнего вида. Очень такой не тяжеленький, легенький ножичек. Это у нас зубочистка пластиковая. И с обратной стороны здесь тоже есть пинцет. Такой вот небольшой, маленький пинцет. Может, какие-то мелкие болтики или какие-то детальки нужно держать. Так, здесь есть у нас большой ножик и маленький. Это у нас большой ножичек. Здесь есть надпись. Вот, прочитайте. И вот с обратной стороны. Так, давайте посмотрим теперь маленький ножичек. Так, тут еще пилочка есть по дереву. Вот такие тут зубья. Так. Это у нас открывачка для банок. Вот. И здесь есть также отвертка плоская, небольшая. Все очень плотно закрывается, открывается. Никаких люфтов нету, конечно. Потому что завод и производитель печется о том, чтобы было все качественно, без всяких там недоделок, без брака. Все хорошо проверяется. Это у нас открывачка для пива. И вот побольше такая плоская отвертка. Так, тут еще есть один ножичек. Сейчас мы его найдем. Он, видимо, с обратной стороны. Так, ну это штопор. Так, и вот, по-моему, здесь еще есть ножичек маленький. Нет, это у нас такое вот шило. Вот можно что-то прошивать, какую-то материю, палатки заделывать. Или как сверло использовать. Вот, тут такое вот как лезвие. Так вот, в дереве можно просверлить что-то. Небольшое отверстие.
Так, а вот и маленький ножичек. Такой вот небольшой. Скорее всего, чтобы открывать тоже консерву. Очень удобно прорезать жесть. Ну или для других каких-то целей. Вот такой вот небольшой обзор. Ножичек очень удобный. И не тяжелый, можно сказать. Можно всегда брать с собой. Много места не занимает. Оценивайте это видео. Пишите, пожалуйста, ваши комментарии. Я, конечно, буду на них отвечать. Всем до скорого. До следующих видео. Всем пока.